Лошадь императора отличилась в бою, и за это ей пожаловали золотые подковы, по одной на каждую ногу. И тут возник жук. Он жил в конюшне. «Чем я хуже этой верзилы?» — подумал он и тоже протянул кузнецу свои тощие ножки. «Тебе чего?» «Золотые подковы! Я ведь тоже из императорской конюшни!» Меня оскорбили. Жук обиделся и улетел. Неподалеку на кусте роз сидела маленькая улитка. «Как здесь красиво!» — сказала она. «Бесподобная растительность!» — согласился жук. «И как чудесно пахнет!» «Чудно будет, когда все это сгниет!» — сказал жук и двинулся дальше. Внизу он увидел двух лягушек. Глаза их блестели от удовольствия. «Какой дождь! Какая погода! Какая сырость! Какое болото! Я привык к лучшему. Вы, наверное, из парника?» «Я из императорской конюшни», — ответил жук. «А что там дальше? За вашим болотом?» «А дальше ничего нет!» «Ой, разбудил, а мне снилась молодость!» «Бывает!» «Ох, я была чистой, красивой, полной вина и надежд!» «И однажды меня взяли на пикник!» «Все как будто было вчера! Лес, солнце, счастье!» «И это торжественная минута, когда тебя откупоривают в первый раз!» «Полно, не плачь ты, не вернешь былое, прежнего счастья уже не вернуть. Полно...» «Я был хорош когда-то. Ах, какая у меня была крышечка, ручка. А какой у меня был носик. Как я кипел. Опять ты спешишь», — говорила жена мужу. «Это из-за тебя не осуществилась наша самая лучшая мечта». «О чем мечтали?» «Лежать на блюде в хозяйской усадьбе». «А я», — вмешался розовый куст, — «я просто радовался жизни и цвел. Как ужасно жить без мечты!» «А я уже ни о чем не мечтал, когда разбился. Но меня наполнили землей, посадили в нее цветочную луковицу, и у меня появился он, мой росток. А наш уже вырос. Послушайте, там, с другой стороны куста, сидит молоденькая улитка и ждет жениха». «Ну, правда, она из черненьких, из простых.
но очень мила. И жук снова очутился на знакомом окне. Что снилось? Счастье. Ух ты! Да, он вырос и расцвел, мой мальчик. Свадьба? Да! Рад за всех. Желаю счастья. Счастье. Счастливо оставаться. Вспоминайте иногда. А меня ждут в конюшне. Лечу. Папа! Этот цветок достоин лучшего горшка. Да, меня можно разбить, можно даже забыть, но моих воспоминаний у меня никто не отнимет. Путешествие проясняет мысли. Вернулся? Счастье бывает разным. Жизнь хороша и без золотых подков. Нужно только уметь за нее взяться.